Хочу показать, как нужно резать плитку. Я режу обычным плиткорезом. Называется на речной резке плитки ТС-02, 400 мм, то есть 40 см. Значит, использую обычный фломастер. Главное, чтобы был тонкий. Рулетку. Значит, отмеряем нужное количество расстояния, которое нам надо отрезать на рулетке. Отмечаем тонко фломастером с одной стороны и с другой. Отметили. После этого ставим на аппарат. Ставим так, чтобы упор был, ну вот этот циферблат был в качестве упора. То есть мы упираем на него. Ровно выставляем наш стеклорез на двух отметках, там где мы отметили. Для того, чтобы удобно лежала плитка, нужно подложить какое-то дерево, так чтобы плитка не болталась. Ну, вот я подложил такую фанеру, но на пороге лежит у меня. Плитка не болтается, значит, держим крепко плитку, прижимаем. Оп, довели до конца, потом прижимаем упорчиком. И плитка трескается, лопается. Ну вот, не совсем идеально отрезан. Вот там, где не идеально отрезано, можно подровнять напильничком или наждачкой грубо. Там, где немного отрезано, напильником убираем. Вот такой вот квадрат. Это для крючка водонагревателя. Значит, вот я уже прочертил расстояние. В первую очередь для удобства, для того, чтобы лучше резать. Вначале на станке проходим, как я уже показывал, вот этот квадрат. А потом берем ножовочку и начинаем пилить. Вот, кстати, благодаря тому, что мы вначале прошлись этим станком резочным, оно ровно пиляет. Чем хороша ножовка, тем что можно пилять как вертикально, так и горизонтально. Для удобства, если мы хотим, например, пропилять более большое расстояние, нужно брать ножовку под дерево, вставлять эту резку, она, видите, такая круглая, специально для плиток, и пилять. Вот легко распиливается кусочек. Дальше берем напильник и зачищаем углы.